Мазепа мрачен, ум его смущен жестокими мечтами. Мария нежными очами глядит на старца своего. Она, обняв его колени, слова любви ему твердит. Напрасно черных помышлений ее любовь не удалит. Пред бедной девой с невниманием он хладно потупляет взор и ей на ласковый укор одним ответствует молчанием. Удивлена, оскорблена, едва дыша, встает она и говорит с негодованием. Послушай, гетман, для тебя я позабыла все на свете. Навек однажды полюбя, одно имела я в предмете — твою любовь. Я для нее сгубила счастье мое, но ни о чем я не жалею. Ты помнишь, в страшной тишине, в ту ночь, как стала я твоею, меня любить ты клялся мне. Зачем же ты меня не любишь? Мой друг, несправедливо ты. Оставь безумные мечты. Ты подозрением сердце губишь. Нет, душу пылкую твою волнуют, ослепляют страсти. Мария, верь, тебя люблю я больше славы, больше власти. Неправда, ты со мной хитришь. Давно ль мы были неразлучны? Теперь ты ласк моих бежишь, теперь они тебе докучны. Ты целый день в кругу старшин, в пирах, разъездах. Я забыта, ты долгой ночью ль один, или с нищим, или у иезуита. Любовь смиренная моя встречает хладную суровость. Ты пил недавно, знаю я, здоровье Дульской. Это новость. Кто это Дульская? И ты ревнива? Мне ль в мои ли лета искать надменного привета самолюбивой красоты? И стану ли я, старик суровый, как праздный юноша, вздыхать? Влачить позорные оковы и жен притворством искушать. Нет, объяснись без отговорок и просто, прямо отвечай. Покой души твоей мне дорог, Мария. Так и быть, узнай. Давно замыслили мы дело, теперь оно кипит у нас. Благое время нам приспело, борьбы великой близок час. Без милой вольности и славы склоняли долгом и главы под покровительством Варшавы, под самовластием Москвы. Но независимой державой Украине быть уже пора, и знамя вольности кровавой я поднимаю на Петра. Готово все, в переговорах со мною оба короля, и скоро в смутах, в бранных спорах, быть может, трон воздвигну я. Друзей надежных я имею, княгиня Дульская, и с нею мой иезуит, да нищий сей к концу мой замысел приводят. Через руки их ко мне доходят наказы, письма королей. Вот важные тебе признания. Довольна ли ты? Твои мечтания рассеянный ль? О, милый мой, ты будешь царь земли родной,
твоим сединам как пристанет корона царская. Постой, не все свершилось. Буря грянет, кто может знать, что ждет меня? Я близ тебя не знаю страха. Ты так могущ. О, знаю я, трон ждет тебя. А если плаха? С тобой на плаху, если так. Ах, пережить тебя могу ли? Но нет, ты носишь власти знак. Меня ты любишь? Я люблю. Скажи, отец или супруг тебе дороже? Милый друг, к чему вопрос такой? Тревожит меня напрасно он. Семью стараюсь я забыть мою. Я стала ей в позор. Быть может, какая страшная мечта. Моим отцом я проклята. А за кого? Так я дороже тебе отца. Молчишь. О, Боже. Что ж, отвечай. Реши ты сам. Послушай, если было б нам, ему или мне погибнуть надо, а ты бы нам судьей была, кого б ты в жертву принесла? Кому бы ты была ограда? Ах, полно. Сердце не смущай. Ты искуситель. Отвечай. Ты бледен. Речь твоя сурова. О, не сердись. Всем, всем готова тебе я жертвовать. Поверь. Но страшны мне слова такие. Довольно. Помни же, Мария, что ты сказала мне теперь. Тиха украинская ночь, прозрачно небо, звезды блещут, своей дремоты превозмочь не хочет воздух. Чуть трепещут сребристых тополей листы, луна спокойно с высоты над белой церковью сияет, и пышных гетманов сады, и старый замок озаряет. И тихо, тихо все кругом, но в замке шепот и смятенье, в одной из башен под окном, в глубоком тяжком размышлении окован кочубей сидит и мрачно на небо глядит. За утро казнь, но без боязни он мыслит об ужасной казни, о жизни не жалеет он. Что смерть ему желанный сон, готов он лечь во гроб кровавый. Дрема долит, но, Боже правый, к ногам злодея молча пасть, как бессловесное создание, царем быть отдану во власть, врагу царя на поруганье, утратить жизнь и с нею честь, друзей с собой на плаху весть, над гробом слышать их проклятия, ложась безвинным под топор, врага веселый встретить взор и смерти кинуться в объятия, не завещая никому вражды к злодею своему. И вспомнил он свою Полтаву,
обычный круг семьи, друзей, минувших дней богатство, славу и песни дочери своей, и старый дом, где он родился, где знал и труд, и мирный сон, и все, чем в жизни насладился, что добровольно бросил он и для чего. Но ключ в заржавом замке гремит, и пробужден несчастный думает: вот он, вот на пути моем кровавом мой вождь под знаменем креста, грехов могущий разрешитель, духовной скорби врач, служитель за нас распятого Христа. Его святую кровь и тело, принесший мне, да укреплюсь, да приступлю ко смерти смело и жизни вечной приобщусь. И с сокрушением сердечным готов несчастный кочубей перед всесильным, бесконечным излить тоску мольбы своей. Но не отшельника святого, он гостю узнает иного, свирепый орлик перед ним, и отвращением томим страдалец горького прошает. Ты здесь жестокий человек. Зачем последний мой ночлег еще Мазепа возмущает? Допрос не кончен. Отвечай. Я отвечал уже. Ступай, оставь меня. Еще признание пан гетман требует. Но в чем? Давно сознался я во всем, что вы хотели. Показания мои все ложны. Я лукав, я строю козни. Гетман прав. Чего вам более? Мы знаем, что ты нещетно был богат. Мы знаем, ни единый клад тобой в диканьке укрываем. Свершится казнь твоя должна. Твое имение сполна в казну поступит войсковую. Таков закон. Я указую тебе последний долг. Открой, где клады, скрытые тобой. Так не ошиблись вы. Три клада всей жизни были мне отрада. И первый клад мой честь была. Клад этот пытка отняла. Другой был клад невозвратимый. Честь дочери моей любимой. Я день и ночь над ним дрожал. Мазепа этот клад украл. Но сохранил я клад последний. Мой третий клад, святую месть. Ее готовлюсь Богу снесть. Старик, оставь пустые бредни. Сегодня, покидая свет, питайся мыслью суровой. Шутить не время. Дай ответ, когда не хочешь пытки новой, где спрятал деньги. Злой холоп, окончишь ли допрос нелепый? Повремени, дай лечь мне в гроб. Тогда ступай себе с Мазепой, мое наследие считать окровавленными перстами, мои подвалы разрывать, рубить и жечь сады с домами. С собой возьмите дочь мою, она сама вам все расскажет, сама все клады вам укажет. Но ради Господа молю, теперь оставь меня в покое.
где спрятал, деньги укажи. Не хочешь деньги, где скажи, или выйдет вследствие плохое. Подумай, место нам назначь. Молчишь? Ну, в пытку. Гей, палач! Палач вошел. О, ночь мучений! Но где же гетман, где злодей? Куда бежал от угрызений змеиной совести своей? Светлицы девы усыпленной, еще незнанием блаженной, близ ложа крестницы молодой, сидит с поникшей угловой, Мазепа тихой и угрюмой. В его душе проходят думы одна другой, мрачней, мрачней. Умрет безумный кочубей, спасти нельзя его. Чем ближе цель гетмана, тем тверже он быть должен властью облечен, тем перед ним склоняться ниже должна вражда. Спасенья нет, доносчик и его клеврет умрут. Но, брося взор на ложе, Мазепа думает. О, Боже, что будет с ней, когда она услышит слово роковое? Доселе она еще в покое, но тайна быть сохранена не может долею. Секира, упав поутру, загремит по всей Украине, голос мира вокруг нее заговорит. Ах, вижу я, кому судьбою волнения жизни суждены, тот стой один перед грозою, не призывай к себе жены. В одну телегу впрячь не можно коня и трепетную лань. Забылся я неосторожно, теперь плачу безумство дань. Все, что цены себе не знают, все, все, чем жизнь мила бывает, бедняжка принесла мне в дар. Мне, старцу мрачному, и что же, какой готовлю ей удар? И он глядит на тихом ложе, как сладок юности покой, как сон ее лелеет нежно. Уста раскрылись, безмятежно дыхание груди молодой, а завтра, завтра, содрогаясь, Мазепа отвращает взгляд, встает и, тихо пробираясь, в уединенный сходит сад. Тиха украинская ночь, прозрачно небо, звезды блещут, своей дремоты превозмочь не хочет воздух, чуть трепещут серебристых тополей листы. Но мрачны странные мечты в душе Мазепы, звезды ночи, как обвинительные очи, за ним насмешливо глядят, и тополи, стеснившись в ряд, качая тихо головою, как судьи шепчут меж собою, и летней теплой ночи тьма душна, как черная тюрьма. Вдруг слабый крик, невнятный стон, как бы из замка слышит он. То был ли сон воображения, или плач совы, или зверя вой, или пытки стон, или звук иной, но только своего волнения преодолеть не мог старик, и на протяжный слабый крик
другим ответствовал, тем криком, которым он в веселье диком поля сражения оглашал, когда за Белой, с Гамалеем и с ним, и с этим кочубеем он в бранном пламени скакал. Зари багряной полоса объемлет ярко небеса, блеснули долы, холмы, нивы, вершины рощ и волны рек. Раздался утро шум игривый, и пробудился человек. Еще Мария сладко дышит, дремой объятая, и слышит сквозь легкий сон, что кто-то к ней вошел и ног ее коснулся. Она проснулась, но скорей с улыбкой взор ее сомкнулся от блеска утренних лучей. Мария руки протянула и снегой томною шепнула: «Мазепа, ты?» Но голос ей иной ответствует: «О, Боже!» Вздрогнув, она глядит, и что же? Пред нею мать! «Молчи, молчи! Не погуби нас! Я в ночи сюда прокралась осторожно, с единой слезную мольбой. Сегодня казнь! Тебе одной свирепство их смягчить возможно. Спаси отца!» «Какой отец? Какая казнь? Или ты до ныне не знаешь? Нет, ты не в пустыне, ты во дворце. Ты знать должна, как сила гетмана грозна, как он врагов своих карает, как государь ему внимает. Но вижу, скорбную семью ты отвергаешь для Мазепы. Тебя я сонну застаю, когда свершают суд свирепый, когда читают приговор, когда готов отцу топор. Друг другу вижу, мы чужие. Опомнись, дочь моя, Мария, беги, поди к его ногам, спаси отца, будь ангел нам, твой взгляд злодеям руки свяжет, ты можешь их топор отвесть, рви, требуй, гетман не откажет, ты для него забыла честь родных и Бога». «Что со мною, отец? Мазепа? Казнь? С мольбою здесь, в этом замке, мать моя? Нет, или ума лишилась я, или это грезы?» «Бог с тобою! Нет-нет, ни грезы, ни мечты! Ужели еще не знаешь ты, что твой отец ожесточенный без чести дочери не снес и жаждой мести увлеченный царю на гетмана донес, что в истязаниях кровавых сознался в умыслах лукавых, в стыде безумной клеветы, что жертва смелой правоты, врагу он выдан головою, что пред громадой войсковою, когда его не осенит десница вышняя Господня, он должен быть казнен сегодня, что здесь покамест он сидит в тюремной башне». «Боже! Боже, сегодня бедный мой отец!» И дева падает на ложе, как хладный падает мертвец. Пестреют шапки, копья блещут, бьют бубны, скачут сердюки, в строях равняются полки, толпы кипят, сердца трепещут. Дорога, как змеиный хвост, полна народу шевелится. Средь поля роковой помост. На нем гуляет, веселится палач и алчно жертвы ждет. То в руки белые берет играющий топор тяжелый, то шутит с чернью веселый. В гремучий говор все слилось, крик женский, брани, смех и ропот. Вдруг восклицание раздалось, и смолкло все. Лишь конский топот был слышен в грозной тишине.
Там, окруженный сердюками, вельможный гетман старшинами скакал на вороном коне. А там по киевской дороге телега ехала. В тревоге все взоры обратили к ней. В ней с миром, с небом примиренный, могущей верой укрепленный, сидел безвинный кочубей. С ним искра тихий, равнодушный, как агнец жребию послушный. Телега стала. Раздалось смоленье ликов громогласных, с кадил куренье поднялось. За упокой души несчастных безмолвно молится народ, страдальцы за врагов. И вот идут они, зашли на плаху, крестясь ложится кочубей, как будто б в гробе тьмы людей молчат. Топор блеснул с размаху, и отскочила голова. Все поле охнуло, другая катится вслед за ней, мигая. Зарделась кровью трава, и сердцем радуясь во злобе, палач за чуб поймал их обе и напряженной рукой потряс их обе над толпой. Свершилась казнь. Народ беспечный идет, рассыпавшись домой, и про свои работы вечные уже толкует меж собой. Пустеет поле понемногу, тогда через пеструю дорогу перебежали две жены. Утомлены, запалены, они, казалось, к месту казни спешили полные боязни. Уж поздно кто-то им сказал и в поле перстом указал. Там роковой намост ломали, молился в черных ризах поп, и на телегу подымали два казака дубовый гроб. Один пред конною толпой Мазепа Грозин удалялся от места казни. Он терзался какой-то страшной пустотой. Никто к нему не приближался. Не говорил он ничего. Весь в пене мчался конь его. Домой приехав, что, Мария? Спросил Мазепа. Слышит он ответы робкие, глухие. Невольным страхом поражен, идет он к ней, в светлицу входит. Светлица тихая, пуста, он в сад, и там сметенный бродит, но вкруг широкого пруда, в кустах, вдоль сеней безмятежных, все пусто, нет нигде следов, ушла! Зовет он слуг надежных, своих проворных сердюков. Они бегут, храпят их кони. Раздался дикий клик погони. Верхом и скачут молодцы во весь опор, во все концы. Бегут мгновения дорогие. Не возвращается Мария. Никто не ведал, не слыхал, зачем и как она бежала. Мазепа молча скрежетал, затихнув челядь трепетала, в груди кипучий яд нося, в светлице гетман заперся, близ ложа там во мраке ночи, сидел он, не смыкая очи, не здешней мукою томим. Поутру посланные слуги один явились за другим. Чуть кони двигались, подпруги, подковы, узды, чепраки. Все было пеною покрыто, в крови растеряно, избито. Но ни один ему принесть не мог о бедной деве весть. И след ее существования пропал, как будто звук пустой. И мать одна во мрак изгнания
умчало горе с нищетой.